Сезон открыт премьерным музыкально-пластическим спектаклем о любви в Одесском академическом украинском музыкально-драматическом театре имени Василя Василька начался новый театральный сезон. Поговорить о самом главном, о любви без слов. Разве это возможно? За такую нелегкую задачу взялась московский балетмейстер Татьяна Борисова. Она же хореограф и постановщик. Работа о любви без слов – одно из самых ярких событий минувшего театрального сезона в Одессе. Этим спектаклем васильковцы открыли и 89-й сезон. К этому событию Татьяна специально прилетела в Одессе и провела репетиции с артистами. Танцевальная площадка в городском парке свидетель множества исторических событий, происходивших с 20 по 80-е годы 20-го столетия. В спектакле показана история любви из жизни обычных людей, происходивших на этой танцевальной площадке, а через них история большой страны. В постановке заняты 18 артистов, но главных ролей здесь нет. На первом месте атмосфера времени. создание различных эпох творческой группе спектакля о любви без слов пришлось решать нестандартные задачи. Реквизит, предметы советского быта, радиолы, патефоны, фотоаппараты собирали по всему городу. Несколько костюмеров шили свыше 150 костюмов, подобрали специальные аксессуары к ним. В музыкальном оформлении спектакля использованы популярные песни и мелодии прошлых десятилетий. Артисты украинского театра исполняют их вживую. Если хочешь, ты... Вторым знаменательным событием в жизни театра в этом сезоне стало чествование художественного руководителя театра, народного артиста Украины Игоря Равицкого и его супруги, народной артистки Украины Ольги Равицкой. Ровно 25 лет прошло с тех пор, как Чита Равицких пришла работать в Одесский академический украинский музыкально-драматический театр имени Василя Василька. Было очень интересно, волнительно, трогательно, трепетно. Ну, вот так незаметно і заметно пролетіло 25 лет. Люблю свій театр, люблю своє місто, люблю своїх акторів, цінує, ціну поважаю. І хочу з ними працювати якомога більше і далі. І плідніше. 20 сентября зрители увидят спектакль Игоря Равицкого Семейные сцены по одноименной пьесе Анны Яблонской. Эта постановка была осуществлена в рамках экспериментальной творческой мастерской зритель на сцене. В планах театра только удивлять и радовать одесситов. Удивлять одесситов мы всегда сохраняем интригу до последнего до последней минуты, потому что у нас есть э, э, в планах и детский спектакль и... В этом году Шевченко, юбилей Шевченко, Тараса Григорьевича, и мы хотим интересную штуку сделать, то есть спектакль. Но пока это идет разработка, и как только у нас будет ясно все, что мы делаем, мы обязательно об этом расскажем. Анна Волошина, Сергей Коняхин.